Если мы просто отбросим такие формальные технические различия, то бросается в глаза. ну, мне лично кажется, что общее это подготовленность, подготовленность российских сил и, кстати сказать, российских СМИ, хотя, конечно, Какие-то мужчины без опознавательных знаков, это как бы формально можно их не называть российскими солдатами, но я думаю, что мы все понимаем, так сказать, о чем речь. И вот эта вот подготовленность, даже маневры, учения, так сказать, ну, в данном случае это была проверка, так называемая, э, вооруженных сил России, э, как-то все это очень-очень-очень походит. Э, не, э, мне кажется, что вот, э, вот эту операцию, которую, э, так сказать, смогли, э, скажем так, э, организовать, или грубее сказать, провернуть э, в Крыму, э, конечно же, невозможно было сделать просто как реакцию такую вот, Э, спонтанную эмоциональную или какую угодно реакцию точно так же как невозможно было в грузии просто отреагировать на э, на действия россий... э, грузинской извините э, армии в Цинвале. Вот. но еще я должен сказать что конечно же э, э, вот э, российская операция в Грузии по, по была успешней. Она, э, несмотря на э, то осуждение, которое, э, которому подверглась Россия тогда, а, ну, некоторые международные наблюдатели и знаменитый так сказать, вот, э, э, рапорт Хейди э, Талявини, он был так сказать, очень такой, знаете, неоднозначный. То есть Грузию многие в мире все-таки осуждали за вот, так сказать, операцию, которая имела место в Южной Осетии. Сейчас как мы знаем, никто в ООН не поддержал Россию и осуждение гораздо более, гораздо более резкое и однозначное. Андрей, как вы отреагировали, когда узнали о решении использования вооруженных сил на территории Украины? но это был шок. Я, честно говоря, хотя я вот, так сказать, мои, те, кто там читают мои комментарии в Фейсбуке и так далее, должен сказать, я э, довольно давно, э, ну, знаете, как иногда в полемическом таком, да, как бы э, задоре, что ли, ну, в данном случае задор не, не неправильное слово, с большой тревогой я как бы писал э, следующее или следующая я не, не, не как бы э, не смея даже назвать это война, но многоточие Крым, вот. И кстати сказать, у вас э, э, в декабре, когда я был у вас в студии, я тоже ска сказал, что как бы не исключены какие-то эксцессы там, если э, Россия будет у, не, не, не будет уверена, что ее как бы находятся э, при власти в э, Киеве. И, к сожалению, произошло самое, так сказать, плохое. И, знаете, иногда, как бы одно дело вот в таком риторическом, полемическом ключе что-то говорить, да? другое дело, когда это становится реальностью, конечно, это был шок, и я думаю, для всего мира.